очень несложная, потому что кто способен сделать свар на аппарате, способен сделать сварный разъем. Так, снимаем оболочку где-то 5 миллиметров. Видите? Спасибо. Звук чистоты основный. Нам надо коррекцию. Скол. Все совместно. Представитель компании. Включить. И с второй стороны подготовляем. Чтобы не трогали волокно. Я забыл термоусадку. Я сделаю такой обман, я вам об этом скажу. А какая же? Так, я вам скажу. На 3 миллиметра. Теперь так, сделаем сварку. На 3-миллиметровый кабель какая термоусадка? Такая. Да. Теперь сделаем такую шуточку здесь. Жалко, жалко. Когда я разговариваю, я никогда не помню и всегда забиваю термоусадку. Теперь уже выбрал. Нет, я должен это сделать теперь. Я буду меньше говорить при подготовке. Не, все нормально, все. То есть сюда одевается термоусадка. Как закрепить, потому что... Мы поняли, да. Конечно, продолжайте, все нормально. Проблема в том, что... Еще ничего не сломали. Нет, и проблема в том, что здесь уже не держит кевлар, знаете? То есть сюда должен был... Да. В том проблема. Нет, что сломал, не сломал. Еще один раз. Теперь лучше. Начну разговаривать после того, что будет термоусадка уже на правильном месте. Так, это здесь. И термоусадка. Так, теперь. И вы сам на аппарате работаете? Я работаю на всех аппаратах, кроме Сумитома. Это так... Вы глядываете, как много умный монтажник на то, что монтажник. Знаете, обыкновенно это люди, которые много не знают о технологии. Так, я возьму. Вон как В одно движение удобно. Да. Не надо взводить ничего, переводить. Но с другой стороны, это такой компромисс, потому что если у вас место для работы на столе, эти скалибаты есть лучше, потому что его не так сложно очищать. Это компромисс. Здесь есть большой мусор, здесь меньше. Это компромисс для работы одной рукой.
А вон тот черненький новенький сколка, да, у вас? Какой не был, вон та черный. Был такой. Нет, но он на прошлом году его сделали. Так, закрываем. Готовность. Готово. Готово. Так, теперь подготовляем термоусадку. Открываем печь. И ставим печь. Она, оболочка-то не зашла термосадка на 3 миллиметра. Там не придет. Так, она. А полностью на нее не надо? Там будет крепиться конец Я разъема. вас, извините, взял одну штуку, Возьмите. отдал заинтересованному Да, человеку. правильно сделал. Правильно сделал. Да, правильно. Каретка у вас есть? Да, конечно. Какой аппарат? Не, корректно. А насчет аппарата, Да, это разберемся. Хорошо. Если надо, есть у меня. И теперь выбираем то, что готово. Это получается. И вся монтаж очень несложная. Потому что просто возьмите разъем. Потому что на разъеме есть угловая полировка. Здесь есть зеленая заметка. Здесь маленькое отверстие в корпусе разъема. Это значит, надо просто ротацией кабеля. Так, чтобы заметка ушла в корпус. Клик. И на втором конце будем закреплять только гайкой. Выбираете эти держатель, который обеспечает дистанцию движения ферулы назад, и это надо сломать. В процессе монтажа не снимайте крышку разъема, это значит, не может прийти никакая грязь на ферулу. Полировка из завода, качество, японский материал. Попробуйте, держите. Я попробую, держите. Это самый важный тест, который вы мне сегодня показали. Да. Давайте порвем, попробуем. Давайте. Да не, но так никто не будет тянуть такой. Вы знаете, очень сильно. То есть я думаю, Да. у нас усилия килограмм 10-15 было, наверное. Да. Это очень здорово. Если сделаете свар Ой, а можно я вот эту себе возьму? на аппарате, А на можно я себе возьму? возьмите, я вам дам новую штуку. Нет, ну Так. не надо, я вот Вы это. такая очень интересная женщина, еще такую не Ну, я видел. просто обучение еще провожу. Подарок Да. получила. А? Подарок уже получила? Да. Либо еще нет? Ой. Получила. Если делаете свар на подводных кабелях, одинаковые волокна должно выдержать 10 килограмм, здесь 2 килограмма. Очистка только химическая, потому что если пользуетесь таким, Вот вопрос по химической очистке. Вы когда-нибудь практиковали это? это для подводных кабелей. Я об этом услышал от представителя компании Corning про химическую очистку. Но я не знаю, как это выглядит вообще. Вы можете нам Нормально, если у рассказать? вас такой агент, в который вы просто ставите волокна, и она так А сразу, если туда, допустим, 40 Очищайте. волокон, получится? очищают всегда волокна Поодиночке? одно по другому. Да, не вместе. Не, ну русские любят все сразу делать. почему? Подводные кабели это другая работа. А Да? почему для подводных кабелей химическая? Потому что Не задирать, не дай бог, если чтоб это скоро сделаете, если снимаете покрытие этим, там немножко повредите волокна, и оно останется хрупким. И выдерживает до 2 килограмм. Аппараты на подводных кабелях 10. Такое одинаковые волокна. Тянут. 10 килограмм. Да. А Там здесь другие 20. спецификации для подводных кабелей.
Очень полезно было. Спасибо Да, большое. Вам спасибо.